пока никого не встретила, мне говорят, наверное, у тебя там какие-то требования. На самом деле у меня ровно одно требование. Мне важно, чтобы мужчина был выше меня. Я не воспринимаю мужчин ниже меня. У меня был кавалер ниже меня. Просто если тебе не нравится, что он говорит, просто так делаешь. Типа, что? Откуда звук? Там, пока он по тебе заберется, чтобы что-то возразить тебе. Вы даже с ним не одним воздухом дышите. Думаешь, что у меня аллергия на березу, а у него нет? Да потому что ты все вдохнула, пока вышли, там до него не долетела. Но с ним легко расстаться, просто в высокой траве его оставила, он там заплутал.